Сегодня мы поговорим о таком явлении, как паника. Откуда это слово происходит? Это из древнегреческого. Там э, был такой э, бог э, Пан, который практически все время спал, там где-то под кустиком, но иногда просыпался и с перепугу издавал такой душераздирающий крик, от которого все разбегались, не знали, как действовать. Вот паника как раз и есть это такое Проявление э, страха, проявление страха, который парализует логическое мышление, которое не дает э, действовать э, правильно по преодолению последствий э, случившегося несчастного случая там, или э, аварии. Считается, что паника вредная. Э, подверженность панике. Ну, психологи посчитали. Посчитали, что при э, чрезвычайной ситуации какой-то из всех присутствующих только 15% может действовать адекватно. С вот, э, ситуацией правильным образом э, по, по преодолению. Еще 15% э, проявляют истерическую реакцию. То есть или там бегают, все пропало, ой, все пропало. Или же наоборот, рубаху на груди с силами на паровоз, как говорится. А остальные 70% вот просто тупо не знают, что делать. Не знают, что делать. И вот, по, значит, кто, кто и когда в какой из этих процентов попадет, не знает никто. Это от многих других факторов зависит. Один раз человек может правильно действовать, другой раз может панически действовать. Третий раз он может вообще не знать, как действовать в данной ситуации. Вот поэтому вот наша работа приводь, должна привести к тому, что процент вот этот первых названных мной ну, 15% должен максимально быть высоким, должен увеличиться. Считается, что паника это вредно. Однако бывают случаи, когда, вот, парадоксальные случаи, когда паника и в общем-то полезна. И именно вредным является отсутствие паники. Ну, например, был случай загорания в метро, ну это не где-то в Европе, загорание в метро. Ну и что, как действовали пассажиры? Они никакой паники не проявили. Они э, стали достали свои мобильные телефоны и начали снимать, это же так интересно, искры летят, там огонь, дым, это очень интересно. Когда их начали э, работники станции пытаться выпроваживать, они протестовали, как с их, с их точки зрения работники станции не имеют права их э, мешать им вот, э, любоваться происходящим. И только когда на станции наконец появились с их точки зрения легитимные, так сказать, люди, спасатели, пожарники в шлемах соответствующих, в экипировке, вот тогда только они соизволили уйти. Ну, конечно, толчья, конечно, там кого-то затоптали, где-то кто-то отравился дымом. Вот если бы они сразу запаниковали, то, пожалуй, остались бы живы. Другой пример. Там, где публикация была по этому вопросу, другой пример приводится, это католическая школа. В Европе это была тоже католическая школа. Новая учительница пришла в класс свой, классным руководителем. Ну и там первый день во время одного из перерывов в коридоре загорелась урна для мусора. Большая урна. Загорелась, начала клеить, все больше и больше дыма. Учительница обратилась к другим учителям, мол, как-то надо что-то делать, а ей ее поставили на место. Мол, кто ты такая, чтобы вот все это делать? Для этого есть специальные люди. Они придут и все сделают, как надо. На урок чувствую, что все больше и больше. И вот она тогда на свой страх и риск взяла и свой класс вывела из школы. Вывела и там, конечно, получила нагоняй за то, что она нарушила. Но дыма то становилось больше, все больше и больше. И вот когда приехали спасатели, приехали пожарные, значит, картинка была такая, они вскрыли тот класс, где ретивая такая учительница по поддержанию порядка скрыли класс. Дети и учительница тоже стояли на коленях, но видно было, что они молились о своем спасении. Но живых среди них уже не было никого. Если бы они сразу за, запаниковали, тогда, конечно, было бы проще. И другой случай, когда тоже паника была бы полезна, когда слишком спокойно реагировали. Это вот э, в 2012 да, году, в 13 на стироле, в Горловке, была авария на амиакопроводе. Там проходит амиакопровод до самой Одессы, от э, Тольятти до, до Одессы через Горловку. Вот на этом амиакопроводе была авария. И пострадали люди, пострадали смертельно. Я поначалу, когда об этом узнал, когда сообщение было там в социальных сетях, тоже было в местной э -э электронной прессе в Донецкой, я там комментарий скинул такой, что если люди работали на самом АМИАК-проводе то они должны были, во-первых, участок это отделить заглушками, промыть водой, продуть острым паром продуть азотом, продуть воздухом, а после этого делать все что угодно, хоть варить, хоть танцевать на нем, что что угодно можно было делать, если они работали на аммиакопроводе непосредственно. А если же они работали вблизи от аммиакопровода, то они должны были э, определить опасную зону, оградить опасную зону и принять меры к тому, чтобы никакая техника и никто в пределы опасной зоны не заходил. Но совсем недавно я узнал, так, так, так и не сообщили, ну это частное теперь уже предприятие, ферташевское стало. Э, значит, не, сообщи, не сообщили ничего. А вот совсем недавно я узнал, буквально в позапрошлом году, узнал, как обстояло дело. Оказывается, люди не работали ни на аммиакопроводе, не вблизи аммиакопровода они работали совсем в стороне там что-то что делает убирали там какой-то мусор или что-то там чистили обочину что-то такое и вдруг на аммиакопроводе начался выброс и его очень легко определить по белому дыму обильному белому дыму который э, начал валить ну, белый дым откуда? Там всегда есть... Э, рядышком э, э, Коксохимзавод. Коксохимзавод, там есть емкости слабой серной кислоты. Сернокислотные кислотная пари плюс аммиар. Там есть и на самом э, стироле серно -кислотное производство. Там, там тоже есть емкости серной кислотой. В общем, началось, началось выделение обильного белого дыма. Люди это заметили. Стало интересно, и они начали там, друг друга, вот, вот смотри, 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 начали, э, достали э, мобильные телефоны, фотографировать себя на фоне там, этого дыма. Пока они фотографировали, пока они все это делали, дым пришел к ним, этот, э, принес э, ветер, принес дым к ним. Если бы они бежали э, перпендикулярно направлению ветра, они все остались бы живы. А так сожалению были погибшие, потому что аммиак вызывает э, перекрывает дыхание и просто погибли люди совершенно напрасно погибли, нелогично погибли, поэтому э, в данном случае вот тоже в данном случае э, паника была не то что желательно, она была просто необходима эта паника. Следующая ну, следующий вопрос ⁇ это э, аварии и несчастные случаи по причине неудовлетворительной организации работ. Вот, перед тем, как что-либо делать, каждый из вас, я тоже, и вы каждый из вас, прежде всего продумывали последовательность действий, что после чего. Ну, вот, скажем, в этой комнате нужно сделать ремонт. Что нужно сделать в первую очередь? В первую очередь нужно вынести наиболее громоздкую мебель. Столы вынести оборудование электронное. После чего нужно из шкафу вынести в установленное место, в определенное место, вынести э, документы, вот, все вынести. После чего можно выносить шкафы, а уж после этого снимать стенды со стен, после этого, если при необходимости, снимать светильники и, и так далее. Вот такая, каждый раз мы намечаем какую-то последовательность действий. Точно так же, точно так же и при выполнении какой-то работы, то же самое необходимо составлять план организации работы. Это делается очень в произвольной форме. Просто взять листочек или у себя в блокноте, или где-то листочек, э, расписать первое, второе, третье, четвертое. То есть вы продум... уже... уже вы продумаете, что после чего вы будете делать. Э, если же этого... Да, да, если, если это делается э, на производстве, выполняются серьезные работы какие-то, монтажные работы, то составляется не просто план организации работ, а проект организации работ, последовательность действий, что после чего делается. Ну вот, если этого не делать, то что, что бывает? Что бывает? Вот на одном предприятии надо было отремонтировать потолок цеха. Конструкции несущие конструкции цеха представляли собой такие А-образные балки с поперечиной. Но они решили, давайте возьмем на металлические, давайте возьмем на эти поперечины, уложим металлический лист, приварим там соответственно. И тогда на этот лист уже будем ставить козлы для штукатуров, там, или для маляров. Вот ну, чтобы они могли ближе быть к месту проведения работ. Вот они взяли лист туда, намоздили. На одном конце сварщик приварил, что он должен был сделать. Он должен был слезть с лестницы, переставить лестницу на другую часть, залезть и там тоже прихватить, приварить. Что он сделал? Он решил, что да ладно, в общем-то, выдержит меня этот лист. И начал по листу поэтому двигаться к другому концу. Но лист он же гибкий. И он прогнулся, сошел с одного, с того свободного конца, и сварщик с высоты 12 метров упал на работающее оборудование на естественно, погиб. Вот, вот что значит непродуманная э, последовательность действий. Другой пример. Тут в Киеве выполняли работы на станции, по-моему, Протасов Яр. А может, э, ну, из, из, из двух слов состоящее название. То ли Протасов-Яр, то ли вот это, где радиорынок станция. Там выполняли э, такие работы. Наезд был над э, платформой. И э, этот навес снизу зашивали вагонкой. Вагонка пластиковая, э, алюминированная. И вот стоял человек. Один уже в этот момент, такая у них была длинная, длинная передвижная платформа. Стоял человек на этой платформе. А другой уже в, этом, в этот момент слезал с лестницы. Он стоял и э, по соседнему пути. На скорости проезжала электричка. И электричка создала поток воздуха, который поднял свободный конец этой пластины. И пластина оказалась в опасной близости к контактной сети. 20, там 25, по-моему, киловольт, 25 киловольт. Пробила. Тот, который слезал, тот сильнейший удар током получил. Тот, который наверху стоял. Причем он сгорел. Даже, правильно сказать, тело перегорело пополам, потому что сломалось. Извините, за подробности сломалось, когда эвакуировали. Больше вот значит неудовлетворительная организация работ. Еще один пример. Студенты, строительный отряд, строители выполняли работы по перестройки старой конюшни. Надо было снять крышу полностью, крыша черепичная, деревянные перекрытия, снять крышу, убрать, поднять на, на три блока стены и сделать новую крышу, смонтировать. Ну, начали, начали делать, уже было практически все сделали, но кому-то пришло в голову начали с одного конца, кому-то пришло в голову, а то мы тут стоим, давайте с другого конца тоже. И они начали с другого конца, и при этом они э, сня, сняли, сбили вот э, распоры, которые держали распоры, и все эти э, стропила начали валиться вместе с людьми, которые там находили. К счастью, никто не стоял на перекрытии, иначе он раздавило бы. Так люди остались живы. Только, только лишь потому, что неправильная организация работ, не была продумана последовательность, как что после чего делать. Не было квалифицированного мастера, ну и люди не имели еще достаточного опыта. И, наконец, Тяжелейшая тяжелейшая авария была в начале 70-х годов на Макеевском металлургическом заводе. Там э, выполняли замену теплообменника в доменном цехе. Ну, доменная печь для того, чтобы сохранить от потерь тепло, чтобы целью экономии угля, э, кокса, то есть там делают так, там берут э, выходные доменные газы пропускают через теплообменник э, так называемый теплообменник Каупера он нагревается до определенной температуры после чего переключает на, на другой теплообменник, а через первый теплообменник начинают пропускать тот воздух, который будет заходить в доменную печь воздух уже заходит нагретым при этом не, не, не требуется тратить лишнее топливо на его нагрев там, в печи, во-первых. А во-вторых, э, меньше тепла теряется в атмосферу, уходит. И вот они, значит, делается так. Э, монтируется новый каупер. Это огромное сооружение, ну, метров, наверное, 10. Э, диаметром круглое. Его видно, возле, вот, когда изображают доменные печи, а там три штуки стоят обычно метров 10 высотой, метров 40, наверное. Вот такое сигарообразное. Металлический кожух десятка. И вот это забитое огнеупорным кирпичом специального типа. Там их 20 типа размеров, там с усиком, с дырочкой. Там нужно быть специалистом, чтобы правильно их укладывать. Значит, монтируют новый камфер и его значит, и демонтируют старый, потом новый калпер на, по рельсам надвигают на то место, где он должен стоять. И вот нужно было очень быстро демонтировать прежний калпер. Бригада работала, ну так, она значит, срезается кожух и по, значит, отбойными молотками э, рушат этот э, кирпич и сбрасывают вниз. Опять-таки слой, слой отрезали, э, кожуха, и значит, снова сбрасывали. Тут, тут, таким, вот, таким вот путем. Но ну, решили ускорить это дело. Решили ускорить, взять внизу, пробить отверстие, и еще и снизу, начать тоже выгребать. Чем они выгребли отверстие, начали э, забуривать и э, вверх, и э, зарывать, потом бульдозером выгонять оттуда. В общем, они сделали так, что у них центр тяжести оказался слишком высоко центр тяжести. И э, в тот день, в тот день, я хорошо помню этот день, дул очень сильный ветер. Ураганный был ветер. И этот калпер начал падать. Падать он падал минут пять примерно. Это же огромное массивное сооружение, минут пять. Ну, вся, вся бригада, которая была на калтере, она погибла. 15 человек там. Вот, значит, что значит непродуманное, не было проекта работ, не было элементарной продуманности, пожалуйста, когда что-то делаете, вот особенно работы нестандартные выполняете, которые не входят в ваши прямые обязанности. Хорошенько продумывайте последовательность работ. И тогда все у вас будет в порядке. Спасибо.